Здравствуйте, уважаемые слушатели! Эту историю мне прислал Василий Ключников, за что выражаю ему огромную благодарность. Также хочу сказать спасибо каждому из вас за вашу поддержку и советы по улучшению нашего с вами канала. Также напоминаю, что к 10 тысячам подписчиков я запущу стрим, где мы сможем с вами посидеть и пообщаться. Поэтому, если вы все еще не подписаны, самое время это исправить. Ну а теперь усаживайтесь поудобнее. Заваривайте кружечку горячего чая, а я начинаю. У меня был гараж. Точно не помню, кто и когда его купил, но наша семья, включая и меня, никогда не пользовалась им по назначению. В гараже была огромная свалка старых вещей, которые давно пора было выкинуть, но внутренняя жадность не позволяла этого сделать. Находился он в большом старом гаражном кооперативе, который располагался через дорогу от моего дома. Когда эта история началась, никто из моей родни уже не помнил про эту собственность. Произошла она пару месяцев назад, когда я купил автомобиль своей мечты, а именно старинный ГАЗ-2410. Денег на тот момент у меня было немного, так что о платной парковке и речи быть не могло. Во дворе я ее оставлять тоже не решался. Машина без сигнализации, сами понимаете, колеса поснимают или угонят. Поэтому я и вспомнил про старинный гараж, который кроме меня никому не был нужен. И четко решил оборудовать для себя это место. Вопреки моим ожиданиям, приступить к расчистке гаража быстро не получалось. На работе возникли проблемы с отчетностью, и несколько дней я только и занимался тем, что перебирал тонны документации и искал в них ошибку. Когда я наконец управился с работой, неделя подошла к концу, и я решил свой пятничный вечер потратить на уборку. Когда я вышел из офиса, на город уже начал опускаться сумрак. Влажный осенний воздух навевал тоску и какое-то уныние. Я сел в машину и поехал в сторону гаражного кооператива. Из-за дождя, ставшего постоянным явлением с пришествием осени, дорога стала мокрой. Поток автомобилей становился все плотнее и плотнее, пока наконец не встал окончательно. Машины тянулись еле-еле. И к моменту, когда я доехал до ворот стоянки, трижды проклял утро, когда решил поехать в центр на автомобиле. Кооператив встретил меня потускневшими от времени, темно-зелеными воротами, створки которых были широко распахнуты и вросли в землю. Было ясно, что если эти ворота когда-то и закрывались, то делали они это очень давно. Помимо ворот, путь мне преграждал шлагбаум, который и не пропускал посторонних на территорию. Я подъехал к нему и остановился. Ко мне тут же подошел охранник с недовольным лицом и постучал в стекло водительской двери. Я вышел из машины. «Добрый вечер», – произнес я с душевной улыбкой. «Добрый», – недовольно протянул охранник. «Какое место?» «Вроде 146, но точно не помню». Охранник посмотрел на меня с недоверием. Было видно, что он о чем-то задумался. В диалоге возникла неловкая пауза. Я начал подозревать, что охранник мне не верит, и добавил: «Это тот, который в последнем ряду находится. У него одна дверь серая, а вторая зеленая». «Да знаю я, где это», — сказал охранник. «Просто не видел я тебя тут никогда, да и место там нехорошее. Можешь мне документы показать или еще что-нибудь?» «В смысле нехорошее?» – спросил я. «Да фигня там какая-то. Мужики жалуются на шум по ночам», – проговорил охранник с каким-то пренебрежением. «Алкаши, наверное, шляются. Так документы-то есть?» Да, вот», – ответил я и протянул документы охраннику. «Ладно, проезжай». Мой собеседник отдал мне документы. «И если будет там кто, мне свистни». «Да, хорошо, спасибо, доброй ночи», — сказал я, возвращаясь в автомобиль. Шлагбаум открылся, мотор зарычал, фары осветили коридор гаражного кооператива тусклым желтоватым светом. «Да, надо бы помощнее лампочку вкрутить, а то вообще не дело», — подумал я и нажал на газ. Волга неспешно тронулась и нырнула в темноту железных коридоров. В голове резко всплыли воспоминания из детства,
Как мы ходили сюда с бабушкой за соленьями, как разгружали картошку с отцом, как таскали мешки со старой одеждой. Вспоминая все это, я невольно задал себе вопрос, почему мы никогда не использовали гараж как гараж? У отца же была машина, да и он всегда жаловался, что во дворе нет места для стоянки. Странно все это. Свет фар вырвал из темноты серую табличку с черными цифрами. На ней было написано, что гаражи от 110 по 150 находятся справа. И действительно, повернув по указателю в конце проезда, я увидел знакомые разноцветные ворота. Волга остановилась напротив дверей гаража. Мотор затих. Я вышел из автомобиля и сразу понял, что выбрал далеко не самое удачное время для уборки. Как только фары погасли, окрестность быстро погрузилась в бездонную тьму, местами разрываемую тусклыми фонарями. Тем не менее, я твердо решил хотя бы открыть гараж и по возможности навести там хоть какой-то порядок. Вот ключ повернулся в замке, и дверь с адским скрипом отворилась, выпуская наружу поток воздуха, пахнущего сыростью и гнилью. Я включил фонарик на телефоне и вошел внутрь, в царство плесени и старого хлама. Луч фонарика бегал по стене в поисках выключателя, то и дело натыкаясь на ржавые инструменты. Наконец, заветный выключатель был найден. Без особой надежды я щелкнул им. Лампочка, находящаяся над входом, вспыхнула на миг и взорвалась, обдав меня градом стекляшек. Зато та, которая находилась у противоположной стены, озарила гараж тусклым светом. Моему взору предстало небольшое помещение гаража, заваленное всяким хламом. На полочках вдоль стен мирно покоились запылившиеся банки с рассолами, а у противоположной стены стоял маленький советский диван. Все было покрыто толстым слоем вековой пыли. Я распахнул ворота и, вздохнув, принялся за дело. Старые мешки и пакеты с каким-то тряпьем отправились на улицу. Банки с заплесневевшими соленьями отправились туда же. С инструментами пришлось повозиться. Они были раскиданы по всему гаражу, находясь в самых немыслимых местах. Наконец, спустя пару часов гараж приобрел типичный вид гаража. В центре место для машины, а вдоль стен полочки с аккуратно разложенными инструментами. Когда я закончил убираться, время подбиралось к полуночи. Усталость после уборки и тяжелого трудового дня уже давала о себе знать, и было решено загнать автомобиль в гараж и пойти домой. Я вышел из гаража. В лицо мне сразу ударил холодный осенний ветер. На улице уже было совсем темно. Лишь в некоторых местах тусклые фонари освещали проезд. Вокруг все было подозрительно тихо, хотя это и не удивительно. Мой гараж находился в самом дальнем углу кооператива. За оградой был пустырь, где никогда и ничего не строилось и не находилось, а дорога, ведущая к гаражам, не пользовалась особой популярностью у водителей, так как была очень узкой, да и вела только вглубь спального района. Подышав немного прохладным воздухом, я уже хотел открыть дверь машины, как вдруг заметил вдалеке фигуру человека, ковыляющего с противоположного конца моего проезда. «Может, это сосед по гаражу?» – подумал я. В любом случае, долго наблюдать за этим человеком я не стал, а просто сел в автомобиль и завел мотор. Вновь фары осветили небольшое пространство перед машиной тусклым желтым светом. Волга плавно тронулась задним ходом и неспешно закатилась в гараж. Мотор рыкнул в последний раз и затих. Фары погасли. Я еще недолго посидел в машине, выкладывая из бардачка рабочие документы и раскладывая их по папкам. Внезапно один лист выскользнул из моих рук и улетел под пассажирское сиденье. «Вот блин!» – воскликнул я и полез за злосчастным листиком. Нагнувшись, я долго лазил под сиденьем в почти кромешной темноте. Когда я уже почти достал документ, раздался громкий хлопок, и все пространство гаража погрузилось во тьму. Нельзя сказать, что я испугался, но то, что произошло дальше, заставило меня несколько задуматься. Я достал документ на ощупь и положил его в папку,
А когда наконец разогнулся и открыл дверь автомобиля, до моих ушей донесся слабый металлический стук. Стук этот был слаб, но с каждой секундой становился все сильнее и сильнее. Вот я уже мог отчетливо разобрать, что он доносится из соседнего, левого гаража. Создавалось впечатление, что кто-то ходит там, вдоль стенки, и иногда постукивает по ней костяшками пальцев. «Может, тот мужик пришел?» – подумал я и, закрыв дверь автомобиля на ключ, вышел на улицу. Ворота соседнего гаража были закрыты, на них висел большой ржавый замок. «Странно», – подумал я и вернулся в свой гараж. Стук замолк, но ненадолго. Через минуту он возобновился, однако теперь он шел по очень странной траектории. Начался он там же, где и был в первый раз, напротив водительской двери моего автомобиля. Однако потом он пошел выше, дошел до потолка гаража, задержался там, а потом двинулся в сторону ворот. Я решил проследовать за этим стуком и неслышно прокрался в сторону открытых воротин. Стук все шел и шел. Вот я уже вышел на улицу. Стук затих. Создавалось ощущение, что кто-то слушает мои шаги и перестает стучать, когда я выхожу за пределы гаража. Я еще раз зашел внутрь, но стуков больше не было. Постояв так еще минут 15, я накинул куртку и, заперев гараж, неспешно поплелся домой. Шагая к выходу по темным коридорам кооператива, я не мог не вспомнить того человека, которого я видел. Ведь я не слышал, как открывались железные ворота или выезжала машина, но это меня не сильно волновало. Подходя к КПП, я заметил силуэт охранника, стоявшего около будки, прислонившись к стене. Я подошел к нему и начал разговор. «Доброй ночи. Вы говорили, чтобы я сообщил, если что-то странное увижу». «А, ты опять?» – пробормотал охранник. «Здорово. Чего там у тебя?» «Да вот, мужика видел какого-то», – начал я. «Горбатого такого?» – перебил меня собеседник. «Знаю я, кто это. Бомж он, алкаш или просто псих, не знаю. Но видят его в том углу часто. Через КПП никогда не проходит. Кто такой, неизвестно. Но машины не портит, к людям не лезет. И на том спасибо». Закончил охранник и прижался спиной к стенке будки. «И еще вот, вы же тут всех знаете?» «Ну, допустим», — ответил мой собеседник с легким подозрением. «А чего нужно-то?» «Да просто я, когда машину ставил, слышал, что в соседнем гараже стучало что-то. Может, соседи пришли?» «Странно. Насколько я помню, у тебя два соседа. Справа дед какой-то, а слева семья вроде купила. Только они этим гаражом тоже не пользуются, а деда не видно давно. Так что можешь считать, что нет у тебя соседей», — сказал охранник. «И что у тебя там стучало, я не в курсе. Пойду в обход и проверю», — заверил он меня. «Ладно, спасибо, доброй ночи», — попрощался я. «И тебе не хворать, бывай». В этот день я быстро добрался до дома и почти сразу лег спать. Завтра была суббота, и в коем-то веке я решил отоспаться. Заварив себе чаю перед сном, я долго смотрел в окно, в сторону старого кооператива, пытаясь найти взглядом свой гараж. После долгих и тщательных попыток мне все-таки надоело, и я лег спать. Проснувшись в субботу утром, я решил, что неплохо было бы заменить лампочки в фарах. Дел у меня в этот день особо не было, и было решено не откладывать эту затею в долгий ящик. Погода к тому же была очень даже неплохой для осени. Дождь, шедший накануне вечером, закончился, и солнце весело сверкало в лужах на дороге. Я быстро оделся и отправился в магазин автозапчастей. Не буду подробно описывать мой поход за лампочками, стоит только сказать, что через пару часов я уже подходил к воротам моего кооператива. Уже на подходе к ним мне стало не по себе. У КПП стояла скорая помощь и полиция с собаками. Я подошел ближе. Ко мне навстречу вышел высокий крепкий человек в полицейской форме и с автоматом на боку. В руках он держал блокнот. «Добрый день. Что тут произошло?» «День добрый», — поприветствовал меня полицейский. «Это место преступления. Вчера ночью тут произошло убийство. У вас, как я понимаю, тут гараж?»
Да, гараж номер 146. 146 говорите? Ну да, 146. А что? Он находится возле места преступления. Может, вы что-то видели? Не думаю, что я видел то, что может вам помочь, но тут какой-то мужик ходил, когда я был тут прошлым вечером. Ну что ж, напрасно, это вполне может помочь, заинтересованно сказал сотрудник. Можете показать, где вы его видели и как он себя вел? Конечно, ответил я, предчувствуя, что лампочку поменять мне сегодня не удастся. Сотрудник полиции приподнял полосатую ленточку, переграждавшую путь, и мы прошли внутрь кооператива. В свете солнца он уже не выглядел так устрашающе, как ночью. Мы шли по широкому центральному проезду, от которого влево и вправо расходились прямые железные ряды старых гаражей. Вот показалась знакомая серая табличка-указатель. Я повернул направо и не поверил своим глазам. Поперек проезда была растянута полосатая лента. За ней суетились медики и криминалисты. Медики грузили на носилки большой черный мешок. Второй мешок лежал рядом на земле. Та куча старого тряпья, которую я выбросил из гаража накануне, была густо залита кровью. С крыши гаража, из которого я вчера слышал стук, свисала худая нога, обтянутая узкой штаниной джинсов. По ней тонкой струйкой стекала кровь. Господи, что тут случилось? Это мы и хотим узнать. У нас 3 трупа, охранник и 2 подростка. Предполагаем, что охранник пошел делать вечерний обход, а подростки просто лазили по гаражам. Сторож поймал подростков, а потом кто-то сделал с ними... Ну, вот это. «Так где вы видели этого человека?» – спросил у меня сотрудник полиции, видя, что я нахожусь, в не самом адекватном состоянии. Я действительно тогда уходил из реального мира. Да, извините. Он тут был один, вот прямо где мы с вами сейчас стоим. Ковылял в сторону моего гаража, а потом пропал куда-то. И это все? Ни примет, ни роста, ни лица не запомнили? К сожалению, нет, извините, было темно, да и я не всматривался. Хотя стойте, когда я ставил машину, в соседнем гараже кто-то стучал. Стучал? Ну, есть люди, которые работают по ночам. Что вас в этом беспокоит? К тому же это гаражный кооператив, надо думать. Да нет же, вы не поняли, не инструментом стучал, как будто костяшками пальцев по стене. Ладно, проверим. Так мне что теперь делать? Ну, это от вас зависит, но в гараж вам ходу сейчас все равно нет. Вечером можете прийти часов в 7, не раньше, потому что, сами видите, работы еще полным-полно. Поговорив с полицейским еще немного, я понял, что в свой гараж я точно не попаду. Вздохнув, я побрел обратно, к выходу из кооператива. Из головы все не шел тот сторож, ведь это я в какой-то мере был причастен к его гибели. Не скажи я ему про стуки, он бы, наверное, и не пошел бы ни в какой обход, и остался бы жив. С этой мысли меня сбила другая мысль. Кто мог так жестоко расправиться с группой людей? Ладно, просто убить, но закинуть тело на гараж. И сколько там было крови? Значит, этих людей просто растерзали. Собаки? Да ну нет. Гаражи невысокие, на них может легко залезть человек. Но собака точно нет. Фигня какая-то. Погруженный в эти мысли, я не заметил, как дошел до КПП. Окинув взглядом ворота, я вздохнул и отправился домой, чтобы дождаться вечера. Остаток дня я провел за просмотром фильмов и приставкой. Когда я вышел из дома, на улице уже стемнело. Пустые улицы освещались холодным безжизненным светом диодных фонарей, что делало их чужими и неуютными. Кооператив вновь встретил меня зловещим силуэтом старых ворот. Я кинул взгляд на будку сторожа. В ней не горел свет. На посту никого не было. На секунду я задумался о стороже. Пусть мы не были даже знакомыми, но его мне было жаль. Несмотря на грубую речь, чувствовалось, что он был добрым человеком. Поглазев на будку еще секунд 5, я миновал поднятый шлагбаум и поплелся к своему гаражу. В холодные и липкие объятия кооператива. Чем дольше я уходил в темноту проезда, тем сильнее во мне разыгрывалась непонятная тревога. Вскоре она стала настолько сильной, что мне пришлось остановиться.
Сначала я сбавил шаг, а потом и вовсе встал как вкопанный. Вокруг было тихо и темно. Не было слышно никаких-то шагов или рычания. Просто тишина, вязкая и давящая. Собравшись силами, я продолжил свой путь. Без машины он мне уже не казался таким коротким. Вот впереди я увидел уже знакомую табличку, а значит, до гаража оставалось всего метров 60. Я обрадовался и прибавил шаг, но внутренний голос буквально кричал: «Стой! Не иди! Не сейчас! Не надо!» Подойдя к повороту, я уже хотел повернуть на мой проезд, но остановился. Не знаю, что бы со мной произошло, если бы я этого не сделал. За поворотом послышался слабый шорох, как будто кто-то идет босиком по гравию. Шорох приближался, и мне стало действительно не по себе. Я прильнул к стенке в самом темном углу проезда и затаился. В свете фонаря показалась огромная тень. Очертания были похожи на человеческие, но было в них что-то странное, что-то такое, чего быть не должно. И через секунду я понял, что это было. У тени появился хвост, длинный и лысый, как кнут. Колени у существа были выгнуты назад. Я стоял, прижавшись к стенке, не в силах даже пошевелиться, а тварь, видимо, не собиралась уходить. Она стояла около прожектора и осматривалась. Я закрыл глаза и мысленно прощался с жизнью. Внезапно тварь встрепенулась и повернула голову в мою сторону. Я никогда не думал, что вся жизнь может действительно пронестись вот так, перед глазами, но в моем случае произошло именно так. Однако тварь не спешила вцепиться в меня своими зубами и разорвать меня в клочья. Напротив, она подняла голову и рванула в сторону выхода из кооператива. Я смотрел ей вслед, все еще не имея возможности пошевелиться от страха. Тварь за несколько прыжков доскакала до КПП и повернула в сторону первого ряда гаражей. Через секунду адский вопль разорвал вязкую тишину ночи. Он вывел меня из ступора, и я припустил в сторону своего гаража. Мне еще ни разу в жизни не удавалось так быстро бежать. Расстояние до гаража я преодолел за считанные секунды. Вот я вставил ключ в замок и повернул его. Дверь открылась с адским скрипом, и тварь этот скрип явно услышала. Вопль давно затих, но на его место пришел душераздирающий вой. Я забежал внутрь гаража и на ощупь запер за собой дверь и затаился. Вой стих, но я услышал уже знакомый стук. Только стук этот раздавался не с соседнего гаража, а с крыши. Он перемещался не быстро, но теперь я точно знал, что это и как мне повезло вчерашней ночью. Стук замер на крыше моего гаража и прекратился. Пару секунд была гробовая тишина. Затем стук возобновился и начал перемещаться в сторону ворот. Я судорожно начал соображать, что же мне делать. Я был в ловушке, в собственном гараже. Оставалось только ждать и молиться, чтобы тварь не пробила хлипкие ворота. Но у существа были свои планы. Стук дошел до козырька крыши и прекратился. Настала тишина, но ненадолго. Что-то тяжелое плюхнулось на гравий перед воротами моего гаража. Затем стук повторился, но уже со стороны ворот. Эта тварь знала, что я здесь, и явно не хотела отпускать меня так просто. Не видя иных вариантов, я схватил с полки тяжелый молоток и юркнул в яму под автомобилем. На дне ямы я затаился и стал выжидать. Стуки продолжались еще пару часов. Затем они пропали на какое-то время. Я уже почти расслабился и хотел вылезти из своего укрытия. Но резкий и мощный удар по воротам изменил мои планы. Удары сыпались на створки один за другим, но двери все не вылетали, что невероятно сильно злило тварь. Она все молотила и молотила, но ничего не получалось. Это продолжалось еще около часа, а затем все стихло, уже насовсем. Я так и не решился вылезти из своего укрытия до утра. Через какое-то время я успокоился, а позже и вовсе отключился. Открыл глаза я тогда, когда в щели гаража бил яркий солнечный свет. За дверью слышались громкие разговоры людей.
Я осторожно вылез из моего укрытия и не поверил своим глазам. Все ворота были вмяты внутрь. В некоторых местах металл вообще разорвался. Как ни странно, замок еще работал, и я, хоть и с трудом, смог отпереть дверь. За ней стояли спасатели, которые уже хотели вырезать ворота. Не буду рассказывать все, что происходило дальше, так как вся бумажная волокита не имеет отношения к истории. Потом я узнал, что этим утром в кооперативе нашли еще одно растерзанное тело. В этот же день я собрал все полезное из гаража и нашел недорогую платную парковку, которую могу себе позволить. Пусть это будет дороже, зато никакая тварь ко мне больше не пристанет. Что случилось с гаражом после моего отъезда, я не знаю. Да, мне в общем-то и все равно. На днях вышло постановление о сносе старого кооператива. Оно и к лучшему. Моя история, связанная с этим гаражом, закончилась.